8 утра, меня уже ждут. Привет! Привет! Куда ты? Так, это что-то новенькое. Кто такое? Что? Вот так? Ты меня зазываешь? Нет, я туда не пойду, ты кусаться будешь. Что, говоришь, что не будешь? Я сейчас вот на снег пойду, и ты такая хоп-хоп меня за ботинки. Делает вид, что не будет. Да я же... Ты же столько раз кусанный, я же знаю, что будешь. Это называется капкан лисий. Да, я сейчас туда, а ты меня кусать за ботинки. Ладно, пойдем со мной. Пошли. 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 Кто мне покажет, как пройти до кухни? Или до библиотеки? Пойдем, Алиса. О. Ну ладно, я пошел. Да. Все, я пошел. Нет, вообще нет. Ну, хорошо, все. Тут у нас что происходит? Привет, белый. Этот только что пришел с улицы. Так что теперь смотрит из окна и греется. Нет. Нету реакции. Надо медленно идти. Так. Ой, что такое? Утренние разговорчики. Ну пошли. Нет. Тут будешь валяться. А как же завтрак? Чайку попить. И гладить тоже нельзя. Не, нельзя. Ой, чем-то запахло. Запах.
Вот такое настроение в лесе. Что такое? Тут. Ладно, сейчас придет. Ходим мелкими перебежками. Кто-то идет с собакой, наверное, гулять. Судя по тому, что Алиса так сполошилась. Да. Все, пойдем. Быстрее. Чай-то пить надо. После скрипа лисы. Эп. Привет, белый. Хвостом виляющий. Та-да. А с этой стороны... А с этой стороны уже бельчонок он сидит. Привет. Да, побежал. Вот так начинается день. Алиса, сюда. Алиса. Давай, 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 давай. Нет. Пойдем. Пойдем, давай. Кто там? Там белка убежала. Ну и что? Прибежит еще раз. Пойдем, Алиса. Ждем возвращения Алисы. Забегай на кухню. Ну. О. Здорово, Соня. Все, выбегай. Так что у нас такая медленная погода. Затяжная. Давай, высовывай нос на улицу. Нет, не хочешь? Ой, ну а день начинается.